Друзья, приветствую! Сегодня на ремонте стиральной машины LG с сушкой 2016 года. Хозяйка купила, очень хотела ее, но сушка попробовала один раз пользоваться, больше не пользовалась. Ну вот результат, если не пользоваться сушкой и не соблюдать дозировку загрузки моющих средств, то есть засыпать больше порошка, чем надо, вот результат. Металл разъела до дыр. Вот заказал такую новую детальку. Сейчас поставим все на месте и будем проверять.